Привет! Вы на канале Машинка ТВ. Сегодня мы с Машей открываем сюрпризы. Это у нас пони на ладони, да? Да. Они у нас прозрачные, с кристаллами. И 2 киндер-сюрприза серии. Фиксики. Ну, с чего ты хочешь начать? Уберу пока. Что мне что-то С киндера начнешь? Да, с киндера. А не с пони? Нет, Хорошо, давай. я что-то... Я не хочу ее отливать пока. Я сейчас... Давай, какая там желтая капсула. Нам не повезло на первое яичко. Пусть, наверное, там машина. Правда, машинка, у тебя такая же есть. Да, Маш? Даже не нужно вкладывать показывать. Вот у нас тут 4 машинки, нам осталось собрать одну красную. Еще одну. И вот такая вот машинка нам попалась. Она однодверная. Вот так она выглядит. Ну что, Маша хочет открывать следующее яйцо. Открывай. Из серии у нас оранжевая капсула. Ура, Маш! Ой, я хочу... Да нет, не влазит. Кто там у нас? Повтор. Кто это у нас? Это папус. Маш, нам еще ни одного повтора не попадалось. Да потому что там нет ни одного повтора. Ура, Маша. Давай, папуса. И вкладыш давай мне. У нас уже есть Y, Мася, папус. Сегодня нам попался нолик, Верта. И все. И вот коробочка. И вот такой у нас папус классный. У нас попался вот такой папус. Он такой высокий. Он самый большой из этой коллекции. Ну что, и теперь будем открывать коробочку. У нас попалась Сони, у нас есть Фанни и есть сосок-то. Вот такая вот у нас лошадка. Там она в блесточку. Такая красивая лошадка. Открываем наши мармеладки и посмотрим, какие там у нас есть вкусы. И желтенькая. Еще одна желтенькая, такая бледно-розовая. Еще одна бледно-розовая и желтенькая. Всего 5 мармеладок. Ну что ж, вот такие у нас сегодня попались классные сюрпризы. Вы были на канале Машинка ТВ и ставь лайк. И всем пока-пока. Всем пока-пока!